Полиция, корсунцы, заехали на частную территорию, заехали сами без разрешений, без каких-либо законных оснований, просто заехали, просто заехали, и вот там все в дом, находятся, находятся на частной территории, вот сейчас, на данный момент, без каких-либо документов, без каких-либо разрешений. Говорю, человек, Саша, Саша, авокате, Саша, подожди, Саша, а ну тихо, Саша, это, тихо, чтобы а нормально как пожалуйста. будто занимает. Саша, тихо, представьтесь, пожалуйста. Майор полиции. Документы, пожалуйста. Не я не трогаю. Я номер. Каким образом Номер, вы? Саша, тихо. 02 69 Рыжов Рыж, Рыж, Антон Валерьевич. Ну... Нет, не Валерьевич. Валерьевич. Поймали а, меня. Подождите. Как, чего, как вы ходите... Почему вы находитесь на частной территории? На каких основаниях? Да, на каких основаниях частной территории? Часа, вы находитесь, вы заехали ворота, ворота, видите? Вас нет, вот, вы заехали вы ворота. ворота. Саша, помолчи, помолчи. Я с вами не буду чего вы находитесь я буду на частной территории? Я, я, я это на второй вопрос. Вы, а, вы, я, а, там, вы, вы люди, вы представители исполнительной Вин власти, частая вы частая имеете полномочия, вы имеете определенные полномочия, но вы оказались на частной территории без разрешения, без документов. На основании чего вы здесь находитесь? Да, на основании чего? Показать вам, что это частная территория? Представьтесь, пожалуйста. Вы сейчас попали сюда и требуете уже документы, правильно? Я не буду. нашего Оставьте его в покое. Оставьте его в покое. Оставьте его в покое. Мы не есть полиция. Вы сейчас находитесь на частной территории. Мы сейчас вызовем следственную группу, и она будет выяснять, находится он на частной территории или нет. Чего вы здесь оказались не примешаете... А я говорю, нет. Назовите тогда на призвище и бы побачусь Нет ну, Ты да, что погружен в эти железяки? я сжевался А да, вы что, где побачились? Шановный Нет Назовите призвище на и мне я отказываюсь. я отказываюсь с вами контактировать Я отказываюсь идти на любые связи Сейчас, Нам да. ты вызвал? Да. Да. Мы ждем, ждем ждем. Мы сейчас будем вы, выяснять, да. почему вы здесь находитесь, находитесь. Кто да. он? Кто вы? Почему вы здесь находитесь? Слышь, смотрите, ворота закрыты Как вы оказались тут? Как они В смысле? Вы, так вы, не так не и что, вы можете в каждый не дом не заходить, не если не ворота редко открыта? Вы, вы не можете не находиться все. за всех да. открытых воротах да. или что заходить? Ворота закрыты. Мой. Ворота, да вот. вот, видите, ворота. Да Ваша да машина находится сейчас на территории. Вы уже выехать не можете. Это значит, что ворота там он софт, есть. Если калитка открыта, вы можете в нее заходить? А, там, там есть номер. Вы можете заходить вы в, вы в, в калитку открытую, вы. скажите вы. мне, пожалуйста. Вам покл... Хорошо, Мы я злобиен. вам показываю выпить, да? Вы. С тех паспортом. Вам это вы. подходит? Вы. вы нарушили сейчас закон. Вы оказываетесь сейчас территории без каких-либо документов. Вы превысили свои полномочия. Вы превысили свои полномочия, реально. Каким? Что вы заехали вообще сюда? А уже записано, да, кто они являются? Да, ну по крайней мере э Жов. А что вы предавали человеку на самокате? Он ничего не делал. Он все слушал, ехал как будто спокойно. Уже почти он приехал, нет. Придолбались, до 30 метров, мне не дали. Что он нарушил? кстати? палы к своим друзьям. Почему вы ко мне трогаете? Подожди, Саша, подожди. Не, не, что он нарушил? Нарушил что? Давайте считаем. Причина? С какого шалома? Он на самокате. А где написано, что он должен быть написано, что шалом? Где написано, что должен быть шаломе? по проезжей частины. Я не ехал. у вас есть видеофиксация, как он ехал? Покажите. Мы вам ничего показывать не будем. В В смысле? Не В смысле? Ему покажите, он просит причину своей остановки. Покажите ему да, мы своей остановки. сначала... Нет, я пирог, покажите не причину остановки. Подтвердите фиксацию того, что он нарушил какие доказательства да, у вас? я есть? не говорю. Вот не он не попросил пей. вас. Мы сейчас. вам ничего не будем Попроси, пожалуйста. Не Попроси, пожалуйста, подтверждение. Я прошу подтверждение. Я прошу. Ну это вот транспортным нас тут. Засобом, наркотичном, в в наркотическом, а Подтверждение того, того понять, что там он что-то что-либо нарушал. Ну так вот, пытай не ма. Вот они ма. Покажи документ, что он психически хворый. А, покажите причину того, да, что, что, -что причину да, маяц, да, нет, не не он что-то нарушал. Нет, руки. вы, вы можете не пояснить причину того, что солнце не светит да. сегодня, но Ми, покажите документальное подтверждение. Шановы, мы все покажем а в, суд. нет, все в суде. До суда, нет, в суде? Чтобы дошло, надо, чтобы вы имели какие-то подтверждения. Вы вытолкали полицию. Оставьте его в покое. Вы находитесь на нашей территории. Я буду сейчас проверять ему сгиб на 34-й поверхневую переверку. Это не ваша территория. Это наша территория, вы находитесь на частной территории. И машина ваша на Сейчас, сейчас Юра пошел. Саша, подожди. Я не могу, Саня, ничего сделать. Я не могу лезть. Отдайте его фонарик. Это не его фонарик. вы находитесь на частной территории. Вы находитесь сейчас на частной территории. Вы это упомянули? Я не знаю, вас, да. Может, ну что, вы на частной территории? На частной мы территории. Мы снимаем особо, я как чинил административную правопорядку. А яке? За статью 250. А какое именно? Правила військового роблоку. Правила військового роблоку. Причина? Причина того, что вы на частной территории находитесь. Здорово. Да он сам пойдет, он же сказал, отпустите, не ломайте руки. Так он не может, вы уже заломал, ломайте его, как человек может сопротивляться. Он пойдет, оставьте его. не трогай. Да он сам пойдет, оставьте его. Да

Не ну, поможет припустить вот эту правую? Я уже говорю, блядь, ты немец и так та рука уже. Правую, вот Палец а. пролазит, палец пролазит, палец пролазит. И кто там не пролазит? Больно, сука, синяк. Все. Всё. Ну, блядь. А я никуда не делаю, что что вам надо, обязательно на меня это. Взять именно те же брушки, ёбаные. Что вы меня... Ну, блядь, придется батя его звонить. Батя звонит. а, а блин. Бать у него генерал, блядь. <laughs> Блядь. А где его, что где его... надо было что Телефон.